Депутати міської ради зібрались сьогодні на чергову п'яту сесію. Перед тим як почати роботу, депутат від фракції Укроп запропонував міському голові як публічній особі пояснити декотрі свої публічні висловлювання. Я це робот в принципі значному меру віршиння на долі. каждый, кто и делал свой выбор, осознавал, что эта политическая партия несет какую-то ответственность за вас. Сейчас мы говорите, что я никакой партии не состою. Вот у меня тогда у нас вопрос. Вы должны привести такие примеры, доказать. Если это вы не докажете, то получается у нас был, ну, мягко говоря, не избирательный процесс. Это был, ой, как по мне кажется, это был сознательный обман избирателя. И тут возникает вопрос, а вообще ли? то не понимают, за что они воюют и почему они там. Вот у меня вопрос. У нас вопрос. Что такое внутренняя война в понимании гражданина вершины? И приведите, пожалуйста, факты, на какие вы опираетесь, говоря о том, что наши воины, наши герои не понимают, почему они воюют. На наш взгляд, это вопросы имеют такой как цивилизационный характер. Отвечая на эти вопросы, мы определяем, куда мы и кто мы, куда мы идем, в какую, какую, страну мы строим. Ну вот вроде так, все. Слава Украине! Членам партии ни одной, отвечая на то, что э, даже если и Батькивщине вы знаете, тогда вообще мне по своим по своей работе я не имел права участвовать ни в какой политической партии, я шел по спискам, не членом партии. Вот э, то, что было сказано, это сказано, это не значит, что я э, не поддерживаю э, оппозиционный блок, партию оппозиционный блок. Я не есть членом партии, отвечая отвечаю на, вас, на ваш первый вопрос, и не был членом партии Батькивщины. Я был, шел в депутаты, Тогда был по, по этому саму. Я был депутатом районной рады от партии Батьковщины, ну по спискам. По второму вопросу, то, что было сказано на встрече в музее. Знаете, я пытался объяснить... Где Таня? Таня есть? А, да. Я пытался объяснить, почему я возмутился, потому что мое мнение, я не считаю, что это внутренний конфликт. Это не внутренний конфликт, это агрессор со стороны России. Но я считаю, что мы воюем, ведь используют же нас. Мы воюем, мы воюем другой раз между собой, к чему призывает. Сейчас даже Америка нас призвала к тому, чтобы мы объединились все абсолютно партии, все направления. Давайте вместе объединимся, если у нас есть одна цель. Если у нас есть Украина, а она есть Украина. И я считаю, что мы должны поддерживать интересы нашей державы, интересы нашего, нашей Украины, потому что она у нас одна. Независимо от политических взглядов, независимо от национальности, кто бы мы ни были, у нас одна страна. А то, что каждый понимает так, как он понимает, ну, каждый понимает, может быть. Может быть, там, понимаете, я правильно, депутат Чекалин сказал, что я становлюсь публичным человеком. Я становлюсь, я им не стал еще. Может быть, где-то какой-то выйти перед теми же афганцами, когда волнующий момент, если честно, у меня там, вот, представляешь тут, ту ситуацию, которая была. Там я же сказал, что, потому что тогда заставляли идти. И сейчас вот мы, я в том плане, как бы вам правильно объяснить, я не в том плане, что не защищать свою страну. Я четко определяю, что да, у нас есть агрессор. Агрессор это э, Россия. Она и забрала Крым, она, если бы не она, то в принципе проблем бы не было. Я за то, что кто участвует в этом во всем. Я вот был, обиделись на меня встреча в 20-й школе, там переселенцы были, и когда я сказал, что, я говорю, а почему же вы не, не защитили? Вот вышли к администрации там же в Донецке, когда происходили эти события, вышли ну сколько? Тысячи людей. А где все остальные? Почему не вышли тогда и не высказали свое мнение, не защитили э, свои интересы? Так що то, що висказано, може бути, і є там щось, но це неумышленно, це не потому що у мене якісь совершенно другие взгляди. Після роз'яснень міського голови депутати приступили до роботи. Розглянули 75 питань. За декотрими прийняли рішення, а декотрі вирішили доопрацювати до наступної сесії. Говорили про створення на базі першої лікарні хірургії одного дня. Для цього виділили 150 тисяч гривень. Сказали, що відремонтують будинок по вулиці Леварній, 18, 6 мільйонів гривень для капітального ремонту виділяє фонд соціальних інвестицій. Це буде гуртожиток для переселенців. Вирішили також здійснювати державні закупівлі за електронною системою закупівель Прозоро. А от що робити з притулком для тварин іще подумають. Розглянули також земельні питання.